Почему на морозе снег начинает скрипеть? Замечал? Чем холоднее, тем громче звук. Дело не в том, что снег жесткий. Снег состоит из крошечных кристаллов льда. Когда ты наступаешь, ты их ломаешь. При небольшом морозе кристаллы мягче. Они слегка плавятся и склеиваются. Звук почти не слышен. Но когда температура падает ниже -10, кристаллы становятся твердыми и хрупкими. Ты наступаешь, и они резко трескаются. Ты слышишь звук разрушения миллионов микроскопических льдинок. Чем холоднее, тем хрупче кристаллы. И тем громче скрип. Снег не скрипит, он ломается,